Всем здорово, с вами программирование домов на визит. И я уже тестировал на горючесть крышку от блока управления BOOT31M. Из-за чего что мы имеем вот такие вот пятна красивые. И сегодня я постараюсь их как-то убрать. Не знаю, может быть, как-то их так вот зачищу или закрашу. Посмотрим. Первым делом бросается, то есть когда вот тут я пытаюсь что-то вытереть пальцем, у меня это остается на руках. Поэтому сейчас тут тоже вот, поэтому сейчас будем думать, как это все убрать. Попробую я, наверное, сначала снять этот вот черненькое, а дальше уже будем решать. Ну еще довольно так плохо режется этот пластик. Материал довольно хороший. Так, теперь вот я снял. Как-то так вот почистил. Теперь сейчас вот эту вот сторону надо будет почухать. Ну, как-то вот эта часть более не особо так, конечно, почистилась. А вот где она вот? А, вот здесь. Вот, а вот эту часть я, пожалуй, трогать не буду, я закрашу краской. Краской, вот возьму вот такой вот корректор. И сейчас что-то пытаемся тут намутить. Как-то так, Ну, как-то так. Что с этим делать будем? Сейчас, наверное, то же самое. Сейчас еще буду подождать, пока оно... Эта зараза мерцает. О, нормально. Так, теперь бы... И вот это сейчас часть. Как мог, но дело в том, что вот эта вот часть, так, она, ну, это не копать даже, чтобы можно было как-то взять и убрать. Мы как-то постараться, ну, что маємо, то маємо. Скучное занятие. И, ну, это все мне что вот получилось сделать. Замаз. Ну, подходящей краски у меня, конечно, уже не было. Вот, поэтому... Как-то так вот. Как-то вот так вот сделалось. Ну, думаю, вот так вот сильно заметно, если издалека смотреть. Ну, хоть как... Ну, вот только вот таким способом, думаю, можно заделать. Потому что найти именно вот подходящую краску, вот оттенок, контраст, там вот
под яркость, вот, в общем, это очень тяжело именно под этот вот цвет пластика. Да, вот белый, так, но с разными там оттенками и всякое такое, в общем. Что получилось, то получилось. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки. Всем удачи и всем пока.